Всем привет! На канале Полинка ЛПС. Сегодня я буду снимать видео под названием шестая часть ЛПС в самолете. Они летят в Москву. Вот. Давайте начнем. Сначала подпишитесь на мой канал, ставьте лайки и подписывайтесь на мой канал. Ставьте свои комментарии. И да, вы должны написать в комментариях правильный ответ. Сколько раз я, стюардесса, сказала «Здравствуйте, давайте ваш билет». Сколько раз я сказала. Вы должны написать четную или нечетную цифру, но обязательно, чтобы была именно это. Считайте внимательно. И кто правильно отгадает, какая это была цифра, тот попадет тому я поставлю 100 лайков. И у него будет очень много лайков. И, пожалуйста, тоже ставьте мне лайк. Я только для вас стараюсь, а вы мне ставите 0 лайков. И еще у меня только 2 подписчика. Вам меня не жалко? Если жалко, то подпишитесь, поставьте лайки. И чтобы у меня было много-много-много друзей. Я вас очень люблю. Ну что ж, начинаем. Здравствуйте. Можно пройти на свои места? Билет, пожалуйста. Спасибо, можете приходить на свои места. Спасибо. Доча, ты идешь там вообще? Доча, ты идешь там вообще или нет? Я уже устал тебя ждать. Иду, мама. Я просто с подружкой заболталась. Здравствуйте. Здравствуйте, билет ваш, пожалуйста. Мамочка, дай билетик. Ой, держи. Держите. Спасибо, можете проходить на свои места. Спасибо! Мама, идем. Доча, еще не хватало, чтобы ты заболела. Ну, мамочка, ну ты же знаешь. У меня аллергия, когда мы долго ходим. Понятно, пойдем. А я? Ой. Дорогой, ты мне должен купить шубу, еще 10 сапогов, еще шляпу, еще кофту. Дорогая, замолкни. Еще ты мне должен... Здравствуйте. Здравствуйте. Можно пройти в свои места? Билет, пожалуйста. Можете проходить в свое место. Короче, мне нужно купить сапоги, там, шляпу, 10 курток, кофту и все остальное. Замолчи, уже достала. Так подожди, еще ты мне должен купить 10 сапогов, 10 носков, 10 кофт. Ужас. Господи, какие они странные. У меня даже бантик упал. Мама, я иду. Тебе в поле надо? Дочь, ты идешь? Иду, мама. А ты теперь идешь? Иду, доча. Здравствуйте. Здравствуйте. Дайте билет, пожалуйста. Билет, пожалуйста. Господи, я уже устала здесь ходить. Можете проходить на свое место. Ага, дочь, идем. Маме, спать хочу. А я лежать, хочу. Мам, когда мы перейдем домой в Москву? Тогда. Может, хватит меня уже толкать? Пусти. Идем. Иду, мама.
Здравствуйте. Здравствуйте. Вы подскажете, сколько, куда мне идти? Билет, пожалуйста. Держите. Не забудьте вернуть. Иначе я полицию вызову. Ну, ладно, держите. А за что? А что вы мне должны сказать? Спасибо, проходите на ваши места. Вот так-то. Вы с ума посходили, не говорите. Здравствуйте. Здравствуйте. Билет, пожалуйста. Держите. Можете проходить на свое место. Хорошо. Здравствуйте. Здравствуйте. Можно пройти на свое место? Билет, пожалуйста. Держите. Можете пройти на свое место. Хорошо. Здравствуйте. Здравствуйте. Можно пройти на свое место? Билет, пожалуйста. Держите. Можете проходить на свое место. Хорошо. Здравствуйте. Здравствуйте. Можно на свое место? Билет. Можете проходить на свое место. Здравствуйте. Наконец-то. Так, вроде я пришла. Вот это мое место. Ой, фу ты, вот это мое. Так, по-моему, мое место здесь. Здесь, вот. Доча, наши места вон там. Идем. А за что, мамочка? Это что, мамочка? Можно я возле окошка? Нет, доча, я возле окошка. А ты вот здесь. Хорошо, мамочка. Так, а вот это, по-моему, мое. Шестое. Ой, господи. Что такие маленькие кресла делать? Ой. Хоть место есть, чтобы сумку поставить. Вот так. Так, вот это мое. Ну что, вон там наши места. Мамочка, ты уверена? Может, на самом там, где тетя и дядя, там, где тетя сидит? Ой, тьфу, это не мое место. Ой, господи. Это не мое место. Я думала, что это мое. Ой, извините, пожалуйста. Поаккуратней. Если вы не на то место сели, выходите. Я не на то место села, блин. Забыла, что у меня... Ой, тьфу, я думала, что я на 12 села. Я думала, что я села на 6 ряд. А тут я села на 6 место. Все, сиду. Там ваше место? Да. Доча, проходи. Хорошо. Ура, Коська. Я вот тут сижу, а ты у меня на ручках. Ну ладно. Так? Да. По-моему, вот это мое. Да. Ура, кошка. Дорогой, походу вон те наши места. Дорогой. Я иду. Что? Вот это, по-моему, наше место. Ты уверена? Да. А почему... Ой! А я думала, что я на 9 место села. Господи, баранья. Вот где мое место. Я думаю, что так далеко сижу? Значит, садись. Ох, как хорошо. Лечь. Мама, а тут ложиться нельзя. Там написано, где. Где написано лежать нельзя. Вон там. Где? Да вон там написано. Вот. Лизать нельзя. Стой. Не видишь, что ли? А, теперь вижу. Вот тут какая-то женщина сидит. Пожалуйста, можно не строго? Угу. Девушка, а что? Это наши места.
Это мое место. Ваш второй ряд. 4 место. А я на каком сижу? На 6 ряду. И что, мне придется там сидеть? А это не мое дело. Блин, правда. Проходите. Дорогая, ты возле окошка. Ох, я так волнуюсь, в первый раз лечу. Не бойся. Все будет хорошо. Девушка, пропустите, пожалуйста, на мое место. Ну, вы вроде бы же там сидели. Теперь здесь. Это мое место. Пропустите. Вы что, влом? Вы что, не заплатили за свой билет? Я заплатила за свой билет. Могу даже показать его. А? Что здесь происходит? Что тут? Что здесь происходит? Что тут? Что здесь? Что тут? Что здесь? Мы просто разговариваем. Отпустите меня немедленно. Ну ладно, разоралась тут. Ну ладно, разоралась тут. Ой. Блин, ну тут мало места, чтобы сумку поставить. О, все равно поставила. Странно уже там толкаться. Мама, можно я кокоску сяду? Ну ладно, пока мы не взлетели. Иди. Ура! Успокойте своего ребенка. Он толкает мне спинку. И мою тоже толкает. Доча, успокойся. Ну, мне скучно. Иди сядь на мое место. Посмотри в окошко. Ну, села, и чё? Не, я хотела вот тут сидеть. Иди отсюда. На этом кресле невозможно сидеть. Ну, ладно. Уважаемые пассажиры, самолет взлетает. Пожалуйста, пристегните, пожалуйста, все ремни и чтобы никто не упал. Спасибо. Ой, он взлетает. Вау! Уважаемые пассажиры, самолет набрал высоту. Через 4 часа самолет будет спускаться. Спасибо. Точнее, приземляться. Прошло 4 часа. Уважаемые пассажиры, самолет начинает снижаться. Пожалуйста, пристегните все ремни, чтобы никто не упал. Вроде бы все. Вы прилетели в Москву домой. Ну что ж, ребята, а на этом было все. Всем вкусняшек и добра. До свидания и пока.